Здравствуйте, уважаемые друзья! Это с вами канал «За рыбалку». Сегодняшняя тема нашего ролика будет прикормка. Сделал вот очередную покупку. В принципе, я уже ее сделал давно, но все не хватало времени для того, чтобы снять, показать ролик. Вот все, берег ее, пока, как говорится, не брал на рыбалку, берег ее сначала снять, показать для вас этот ролик, чуть-чуть рассказать про эту прикормку, и уже потом, как говорится, ее использовать. Но, как говорится, методом проб и ошибок за многие-многие годы, перепробовав всякую разную прикормку, я как бы пришел вот тоже, опять же, к Миненко. Это никакая, не подумайте, ни реклама, ни что-то такое. Я, честно говорю, никаких реклам никому не снимаю, хотя просят. Ну, у меня, как говорится, принципиальный вопрос к этому. Ну вот от компании Миненко, чем мне нравится прикормка, то, что она достаточно липкая, достаточно такая разнообразная. У них всяких разные есть и мелким фрикционом, и крупным фрикционом. И там есть такие как бы смешанные комбинации прикормки. Ну, очень такой вообще классный большой ассортимент. Сейчас мы ее разрезаем, чтобы она нам тут не мешала. Вынем ее, потом... Прикормку старался выбирать и, как говорится, и самую дешевую, и немножко такую там и подороже. Для фидера и там разными цветами тоже, и разными, как говорится, фракциями. Ну, чтобы... Потому что вот эти все прикормки, я ими всеми пользовался, все их в свое время покупал от этой компании. Выбрал, как говорится, самые лучшие, показать, что реально, которые вот, ну, достаточно нормально работают, которые там для фидера, которые идут там для карпфишинга, тоже там для стиков и так далее и тому подобное, ну, для флэт-метода. Что самое интересное, вот опять же, мой любимый способ — это ловить на флэт-метод. Если взять все эти прикормки, они конкретно не относятся, да, для прикормки флэт-метода. Обычно сейчас делают для флэт-метода прикормки, подписывают там, да, там прикормка для флэт-метода, она там как бы имеет там какую-то более, наверное, там липучесть и все так далее и тому подобное. И я ее такую специально не покупаю, я вот говорю, беру там от Миненко, и практически любую, какую из них вот здесь вот на данный момент не возьми, она вся годная для флэт-метода и очень хорошо лепится флэт-метод, и очень хорошо держится на кормушках флэт-методах. Но я вот в следующем ролике покажу обязательно там, как я замешиваю вот это вот все эти флэт-методные прикормки там с пеллетсом, с более крупным фрикционом, там, с более мелким фрикционом. Сейчас, на данный момент, ну вот, давайте с вами потихонечку и поговорим на эту тему. Ну вот, возьмем, допустим, такую вот прикормку, вот фидерная прикормочка, да, и это... с запахом ореха, тут микс орехов собранный, вот, всяких разных там, естественно, да. Ну, здесь надо, как говорится, там долго-долго это все читать, и сколько здесь видов орехов, и там всякие разные сюда добавлены, там корица, ну, корица добавлена, там молотая, анис, тмин, там фенхель. Ну, тут просто такой очень хороший комплексный такой подход к этой прикормке фидерной. Прям, ну, очень много всего разного такого намешано. Очень такой интересный. Вот. Ну, мы с вами будем вот так сейчас делать. Постелим 2 листочка и будем смотреть, что тут у нас, чтобы было видно более. Итак, фидерная вот эта прикормочка у нас. Ну, так будем насыпать.
Это фидерная прикормка. Имеет очень хорошие свойства липкости, очень хорошо достаточно и держится в кормушке, и в то же время можно очень хорошо ее так размешать, чтобы она была достаточно такая тоже и рыхлая. Ну, то есть, ну, надо уметь, как говорится, тоже ее приспособиться, тоже уметь правильно, как говорится, мешать. Единственное, то еще вот то, что хорошо, вот эти все прикормки, опять же, они не требуют там никаких вот этих венчиков, шменчиков, вот это там размешивания. То есть это вполне прям уже такая прикормочка, то буквально там залили водичкой, размешали, и она очень, очень прекрасно, как говорится, сбалансируется и очень прекрасно уже берет, впитывает водичку и очень отлично выглядит. Так, вот сюда будем складывать ее. Так, далее. Ну, вот берем специи. Специи, как говорится, я постоянно использую, очень часто их добавляю. И здесь, вот, допустим, вот эти вот специи, они там тоже из комплекса разных специй. Добавлено здесь, ну, около там практически 7 видов специй. И, допустим, эта прикормка то же самое, очень хорошо лепится и флэт-методные кормушки. И для фидера тоже эта прикормка вполне подходит. Такая вот, как говорится, специализированная прикормка. Вот эти специи, это для... такая вот она, именно вот эти специи подобраны на карпа, да, ну не то, что прямо именно на карпа, да, ну на карповые рыбы, которые входят в это семейство. Ну тоже мы сейчас, как говорится, откроем, посмотрим более ближе, каким она цветом. Вот. В принципе, по большому счету, и все прикормки таким цветом у них сделаны в этой компании, да, которые тоже не особо такие яркие, не выделяются. Вот. Как говорится, и на дне они достаточно такие, как говорится, маскируются очень хорошо, эта прикормка. Некоторые виды прикормки тоже для, когда, ну, плохой клев, там, туда-сюда, допустим, рыбка неактивная, естественно, желательно использовать неяркие цвета прикормки, которые, чтобы тоже не отпугивали. Вот. А когда рыбка активная, то и есть, допустим, и яркие цвета прикормки, там, допустим, вот зеленым цветом. Но вот это зеленым цветом, я там до нее дойду, тоже вам расскажу. Тоже достаточно интересная прикормочка. Допустим, ценник всех этих прикормок там варьируется, ну, грубо говоря, там, начиная там, от 90 рублей и, ну, максимум там, до где-то там 250 рублей. Ну, в зависимости от качества тоже прикормки, от состава ее. Так что вот мы сейчас с вами взяли специи. Сейчас тоже немножечко так насыпем ворочку и тоже с вами будем смотреть и наблюдать, да. Уже видно, допустим, тоже уже такой помол, уже здесь и мелкий помол такой, и более крупные такие тоже частицы. Видно, что здесь находится вот и кукурузы помол, здесь со специями. Пшеница также, вот видно, что прям здесь присутствует. Ну, такой тоже очень сбалансированная вот эта тоже прикормочка. Тоже варю, я пользуюсь, ну, прям вообще постоянно. Она очень, варю, хорошо. Когда вы уже там замешали всю карповую, вот эти там пеллецы, бойлы и все остальное, добавляете там немножко вот этих там специй, как навести там сверху крошку. И в стике она тоже очень идет вполне хорошо себе. И варю из нее тоже делается и флэт-методная прикормка для флэт-методных кормушек. То есть тоже отличная, классная прикормка. Это вот то, что мы взяли с вами по специям. Далее, вот такую мы сейчас с вами возьмем прикормочку. Тоже для карпа. Ну, в принципе, я там не стал, тоже много пользовался, у них там брал и на леща, и на карася. Но по большому счету все равно больше ездил на рыбалки такие на карповые, и поэтому вот эти вот прикормки, они более сбалансированные, больше сюда сделаны все-таки там на карпа, на амурчика, сюда все-таки ближе так сделаны, что вот именно для вот этой конкретной рыбы.
Ну вот взять, допустим, вот этот вот супермикс с мелкого помола. Тоже вот эта мне прикормочка очень интересная, она такая. Я ей тоже вообще очень часто ей пользуюсь и делаю там и тоже и для флэт метода, и для, допустим, там для стиков, ну, для, и обычно тоже для фидерной рыбалки. Очень хорошо лепится и очень имеет такие классные свойства. То же самое, она здесь тоже там сбалансированная, сделана вся на фруктовой основе. Начиная, грубо говоря, там от кукурузы, здесь там все тоже всякие разные фруктовые там запахи, здесь тоже присутствует там та же там слива, ананас, ну, вся такая вот в комплексе, ну, такой, ну, фруктовый микс, можно сказать. Очень такая прикольная, запах, вообще ароматика классная у этой прикормочки. Ну и опять же, еще что, вот такая она достаточно своеобразная, немножечко есть. Ну, сейчас вот я, допустим, вот высыплю, вам покажу. Здесь как бы не сказать, что вот она, видите, вот отличается другим цветом, у нее мелкий помол. Ну, то же самое здесь, опять же, видно, что присутствуют там частички той же там и кукурузы, и пшеницы, и всего остального, и также всех остальных ингредиентов. Вот эта вот прикормочка, она вроде, когда вот находится вот сейчас, вот видите, в таком вот она цвете, еще не имея красного, но когда она намачивается водой, она прям имеет такой, знаете, красноватый цвет и тоже такой своеобразный цвет. И достаточно иногда, прям, да не то, что иногда, практически всегда бывает очень уловисто. То есть она не совсем там каким-то ярким красным цветом, но цвет такой у него красноватый становится, с такими тоже вот оттенками. И очень тоже достаточно интересная такая прикормочка. Вот даже вот если так брать, и вот и, ну, по большому счету больше всего вот ей пользуюсь. Далее. Вот такая, это как бы проспорт прикормка. Вся она, ну, они тут все килограммовые, эти прикормки, за исключением вот этой вот. Это самая дешевая, она там по 90 рублей. Самая обычная, там она по большому счету, вот. Но тоже достаточно такая липкая, интересная. Ну, тоже потом до нее дойду, обязательно расскажу и покажу. Вот сейчас мы берем с вами вот такую вот прикормочку проспорт. Состав, как бы вот в этой вот прикормке, здесь собирал ее как бы по методу там чемпиона Европы, не буду там называть его фамилию, в комплексе этой прикормки собран. Начиная от пшеницы, там тоже вот эти зерна, кукурузы, там арахис, семян, там всяких разных, добавлены там и ванилин, и корица там молотая, да, кориандр, анис, и тмин, и фенхель тут, и куркума. Собирал, говорю вам, чемпион Европы по фидеру. Так что сейчас посмотрим с вами, что здесь у нас. Ну, вот мы сами насыпаем. Ну, честно говоря, конечно, прям вот, чтобы прям показать вам, да, более там вот этим крупным таким вот планом эту прикормку. Но реально, про что говорю, да, вот бывает, достанешь, там, купишь какую-то прикормку, высыпал, ну, вот один, допустим, вот, ну, видно, что вот она просто, вот одна какая-то там фракция буквально, и все. Но здесь вот, если присмотреться, прям вот вообще реально ко всему тут, да, тут вот видно там и какие-то зеленые вкрапления, и там и красные, и какие-то желтые там, да, и вот это вот все вот видно, и анис здесь, и тут, я не знаю, тут, ну, просто вообще тут столько частиц, вот реально то, что я просто больше чем уверен. Ну, конечно, может быть, не все, что тут написано, да, присутствует, ну, просто в это поверить, я не знаю, тут наименование 20, вот. Но на самом деле достаточно, сейчас вот у меня вот камера приближает, там все, и вы видите, там просто гора всяких разных частиц, и видно, что тут состав такой, реально то, что здесь написано, большей части, скорее всего, вот реально здесь присутствует в этой прикормке. Запах, конечно, у нее тоже такой обалденный, вот. Прикормка тоже такая очень ходовая, очень рабочая, ну, прям, говорю, и лепится классно, и впитывает в себя, и не требует, говорю, опять никаких там ни венчиков, ничего. Видно, что здесь у нас мелкий помол у этой прикормочки. Прикормку надо иметь все-таки
добавлять и крупный помол, и мелкий помол. Приспосабливайся, когда там к рыбалке, да, и начинаешь тоже там понимать, где нужно там покрупнее фракции, да, где нужно поменьше фракции, где нужно там, допустим, когда вы бойлы залили, посыпать сверху, чтобы вот это была пыльца на этих бойлах, потом, когда они там падают в воду у вас и начинает из-за вот такой вот прикормки тоже давать вот эту вот муть. Это вот именно для этого нужна вот такая мелкая прикормка с мелким помолом. Ну, поэтому вот что и о чем разговор. Реально там смотришь где-то там чьи-то какие-то прикормки, и у них ассортимент там не очень такой большой, не имеет таких ассортиментов, допустим, как вот опять же у того же этой компании вот у Миненко, ну, выбор просто там вообще реально там сумасшедший, там что только нету, там, ну, вы можете найти там все что угодно в каталоге, именно вот тот, что касается для прикормки. Что еще самое примечательное, то, что мне нравится, опять же, то, что касается тех же вот всех вот начинающих рыбаков, кто там только начинает, кто, допустим, уже ловит, но имеет малый там опыт. Прекрасно то, что вот именно здесь просто, вот посмотрите сзади, не то, что тут даже нарисовано все, как ее замешивать, как ее, сколько добавлять воды, на сколько литров, там, и на сколько килограмм точнее. Ну, просто вообще вот буквально все расписано до мельчайших подробностей. Ну, это просто, ну, это реально очень большой, как говорится, фактор. Опять же, как вот и показывал я про миненковские, допустим, там жидкости, где там все написано, сколько добавлять, чего, как. Здесь то же самое. То есть люди не ленятся, пишут все. И здесь пишут все, что тут добавлено. Все вот эти вот все пищевые, все ароматизаторы, какие красители, какие подсластители, консерванты. Просто реально думаешь, ну, может быть, там, да, вот она там, грубо говоря, там 250 рублей. Думаешь, ага, дорого. Ну, это реально для того, что здесь какой находится состав, это реально недорого. Это вот просто, не просто вам там, знаете, по 100 рублей какую-то дешманскую там насыпали, всякого разного там порошка, и занимайтесь там как хотите. Здесь все, говорю, расписано, все четко, весь состав, все здесь расписано. Вот это вот ProSport просто вообще тоже классная прикормочка. И опять же, она, говорю, очень тоже ништяк используется, ну, как говорится, и для флэт-методной кормушки. Так, вот хочется поговорить вот тоже вот об этой вот прикормочке. Да, это PM Bites, Feeder Carp. Опять же, мы с вами вот переворачиваем здесь. Все написано, что добавлено, как добавлено. И там и мука, и меласса, там и свекличная, и вся эта вот патока кукурузная, глицерин. Приятно то, что вы берете и знаете, что вы берете, и что здесь реально добавлено. И вы, допустим, открываете вот эти все запахи, когда в этой прикормке, естественно, когда она там в сухом виде, она еще немножко не совсем так открывает всю эту ароматику. А когда она мочится, да, начинает добавляться сюда вода, естественно, раскрывается еще больше ее вот эта вся ароматика. И там вот реально здесь ни на ароматику, ни на что вот люди не жалеют. Вот реально. Бывает, опять тоже купишь какую-то прикормку, там слива написано, засыпал ее, там даже запаха слива еле-еле слышно и видно. А здесь, ну, реально открываешь, и реально очень такая прикормка очень интересная. Вот посмотрите сами, с какими тут добавлениями, со всеми вот частицами. И вот видно, что, да, допустим, мы вот сейчас с вами раскрыли, и здесь, опять же, и мелкий помол, и крупный помол такой вот, и средний помол, и, опять же, видно все там частицы, и всех, и кукуруз, пшеницы, и вот и всего, и каких-то вот, видите, более таких крупных, видите, частиц. Цвет такой, тут и цвет, опять же, у нас и темный. И когда вот она мочится, прям вот цветом дна очень такой, прям маскировочный цвет получает в этой прикормке. Ну, вообще классно. Она, и, в принципе, практически одна из самых там дорогих, там, грубо говоря, там, я сейчас не помню, там, то ли там 260, то ли 270 рублей на тот момент, ну, на данный сейчас момент. Когда, ну, я там беру, у меня уже там скидки нормальные. Ну, уже не первый год я там постоянно беру эту прикормку, поэтому просто вот реально хочу вам похвалиться, то, что и показать. Вот что есть классная вещь, что она действительно, а есть за что, как говорится, отдать деньги. И большая часть всех этих прикормок на фруктовой основе. Всяких разных фруктовых добавлено. Тоже у них там большой выбор и на рыбной основе все прикормки. То, что сейчас вот касается этой прикормки. Опять же, очень много тоже вопросов задают, да, которая там прикормка работает там лучше летом, осенью, весной и туда-сюда. И, в принципе, вот эти вот, которые я сейчас там беру, они такие больше по теплой воде.
как раз вот именно вот этот там сезон с середины весны приблизительно, ну, то есть с конца весны, да, там все лето и там начало осени, пока еще там теплые дни. В основном вот она такая. Естественно, допустим, если в прикормке присутствует слива там, да, с запахом сливы, там прикормка там с тутти-фрути, вот она там работает и осенью, и весной, и по холодной воде. Вот это, допустим, данная прикормка, она работает у нас вот по теплой воде. Так, вот эта вот прикормочка тоже, допустим, она там, я не помню, там 200 с чем-то рублей. Она для карпа из таких крупных фракций. И называется она вот Суперколор. Прикормка такого зеленого цвета. Ну, что, почему я частенько очень беру вот эту вот прикормку зеленого цвета. Очень неплохо, как говорится, приманивает толстолобика. И если кто любит ловить толстолобика, да, и даже вот на флет у меня, когда бывает, ловлю на флетметанные кормушки, вот забиваю вот эту прикормку, и очень частенько на флетметанные кормушки подходит толстолобик. Вот именно, ну, толстолобик любит почему-то вот зеленый цвет, Суперколор, у них там есть красным цветом прикормка, да, если кто любит ловить таким там с желтым цветом, она там есть у них вот прикормка с зеленым цветом, есть там она там темным тоже цветом, там маскировочная. Ну и вот я в основном беру вот зеленым цветом, потому что, я говорю, очень часто вроде она как бы тоже, ну, больше специализируется именно конкретно там, да, для карпа, но очень частенько на нее, как говорится, подходит и толстолобик. Вот вообще запах просто вообще обалденный. Это здесь тоже у нас на фруктовой основе. Вы сами прекрасно знаете, да, сам Миненко тоже там неоднократный чемпион, и там имеет кучу разных всяких титулов, и человек знает толк в прикормке и знает, какие ингредиенты там смешивать, для чего, как и в какой погоду. Ну, просто, ну, реально, как говорится, не как зря, как говорится, некоторые там, говоря, опять же, делают эти прикормки, а вот посмотрите, какая вот эта вот прикормка. Ну, конечно, видно здесь, опять же, куча всяких разных частиц. Просто я, ну, тут, чего тут только нету. Это вот прям конкретно видно. Я надеюсь, вы там сейчас камеру тоже видите. Опять же, когда там, допустим, рыбалка у вас темповая, активная, и рыбка хорошо клюет, и вот эта прикормка, она просто вообще работает класс. Конечно, когда вот этот зеленый цвет, когда рыба у вас, и клев плохой туда-сюда, и все остальное, ну, вот этот цвет тоже зеленый как бы отпугивает. Ну, по крайней мере, вот толстолобик очень привлекает. Неоднократно я вот именно вот на вот этот цвет зеленый половил толстолобик. Так. Вот теперь хотелось поговорить вот об этой прикормочке. Достаточно очень интересная такая прикормка. Циферка 4, это все 4 сезона. То есть эта прикормка даже можно использовать зимой. Вот так она сбалансирована, вот имеет такое вот, как говорится, свойство, достаточно мелкий помол, но достаточно такая тяжелая прикормка. И она реально, я пробовал и брал ее зимой, она смачивается очень хорошо, тонет. И такая вот, говорю, вся сезонная прикормка, именно, опять же, такой же сбалансированный у нее состав. То есть вы можете ловить и в холодную воду, и осенью, там, и весной, и также и в теплой воде. Ну вот именно так вот конкретно, прям вот четко все на все 4 сезона. Эта прикормка очень вообще великолепно, говорю, составлена и очень отлично она помогает в рыбалке. И опять же, что самое интересное, я вам говорю, вот вы посмотрите, все четко расписано. Сколько, чего, как мешать, и как это, ну, это просто вот реально любо-дорого. Все эти ролики, и, в принципе, все это в основном и снимается для начинающих рыбаков. Мы берем состав, да, сухари бисквитные, сухари панировочные, да, крупа пшеничная, крупа кукурузная, отруби пшеничные, жмых подсолнечные, зародыши кукурузы, пшеница, зерно кукурузы, меласса свекличная, патока кукурузная, глицерин, сахар, соль, ванилин, корица молота, кориандр, анис, тмин, фельхин, куркума, паприка. Ну просто, да?
Мощнейший, конечно, состав. И то, что самое интересное, я вам говорю, ну, я не буду там ничего там такого прям утверждать. Естественно, я же не могу тут разобрать все эти по частицам, входят ли эти там все, вот это то, что написано, входят ли они, нет. Но вот реально это видно даже по прикормке и по качеству этой прикормки. И видно реально то, что здесь, ну, практически наверняка, я больше чем уверен, большая часть того, что написано, присутствует. А может быть, даже, скорее всего, и все, что здесь написано, реально присутствует. Ну, я говорю, просто я это не могу доказать и это проверить. Да и никто, наверное, не сможет проверить, кроме там где-нибудь в какой-нибудь лаборатории какие-нибудь ученые. Но это все равно видно по прикормке. Вот реально по качеству прикормки, вы сейчас вот все видите, да? Видно реально по всему вот этому качеству, что здесь не насыпано какого-то там перемололи, не поймешь чего, да? А здесь вот все видно, все частицы там и это кукурузы, и пшеницы, и вот реально. Сами вот наблюдаете, сами вот видите, что реально в этой, как говорится, прикормке. А запах вообще вот это, ну, я просто даже, ну, такой вот запах куда-то вот туда ближе, наверное, вот как бы к тутти-фрути. Прикормочка, конечно, ну, она, в принципе, вот как раз и здесь этого запаха и больше, вот этого именно вот тутти-фрути, да, потому что все-таки тутти-фрути есть один из таких, как говорится, запахов, которые ловит круглый сезон. Даже и зимой можно использовать в холодной воде тутти-фрути, и очень даже неплохо на нее рыбка отзывается, на этот запах. Ну, это как бы, что там, слива, тутти-фрути, самые такие ходовые. Что-то такое, там 200 с чем-то рублей. Я вам серьезно говорю, это реально, можно даже не жалеть, там 200 с чем-то рублей. Это, вот говорю, реально рабочие классные прикормки. Дальше. Сейчас мы с вами возьмем. Это вот самая дешевая прикормочка у них там. Еще там есть один вид, и у них там прикормки, но он такого мелкого помола. Я его частенько там беру, использую как раз вот для, когда замешиваю там флетнетные кормушки, там прикормку на флетнетные кормушки, именно там пеллетс, да. Если я когда его там нечаянно увлажню, там частенько использую вот с мелким помолом, такие вот прикормки досыпаю, чтобы быстрее забирала влагу. Это вот прикормочка самая дешманская, да, 90 рублей. Что мы с вами видим? Ну, единственное то, что она не килограммовая. Если я все вот эти вот показал, они все были там килограммовые, все четко. Вот эта прикормка, если мне не изменяет память, по-моему, 770 грамм. Даже не 770 грамм, а 0,7 килограмм. То есть, ну, 700 граммовая. И она, получается, стоит 90 рублей. Опять же, что мы смотрим с вами? Вот мы видим, переворачиваем, да? Все прекрасно наблюдаем. Вот посмотрите, как четко все написано, даже нарисовано для любых там начинающих. Ну, я не знаю, ну, опять же, мы видим там, и можно использовать и в фидерных кормушках, вот. Ну, все, вот все нарисовано, все до каждого, как говорится, через сколько там минут досыпать, через сколько минут настаивать, там, вернее, сколько минут настаивать и так далее и тому подобное. Здесь все у нее расписано. Универсальная прикормка самая, именно такой для любительской ловли. Прикормка просто, как говорится, на все времена, для любого рыбака, для любого рыболова. И вот мы с вами сейчас тоже ее немножечко сыпанем и посмотрим. И опять же с вами, ну, вот это прям вот, видите, такой крупный помол, классный. Такие видно вот эти вот крупные частички, крупные фракции. Тут опять же все мы видим, вот говорю вам, и вот и пшеница тут, и что только нету. Это все вот видно конкретно. Что я вот хотел вам показать, то есть которыми прикормками я вот пользуюсь, и реально уже, допустим, последние там года 2-3 очень прям, ну, часто, если попадается где в магазинах именно Миненко, если когда у меня заканчивается, который я там, ну, я заказываю там пачек 10, грубо говоря, на сезон. Конечно, они там быстро залетаются, если когда с рыбалками все получается удачно часто ездить. Этот вот год начался, ну, никак не получается с рыбалками четко, нормально съездить там с ночевкой или еще что-нибудь. С работой, как говорится, сейчас вот сезон у меня, как говорится, рабочий, и у моего оператора тоже сезон. У нас просто мы работаем, как говорится, и суббота, и воскресенье. Ночью снимаем эти ролики, чтобы не пропадать из виду.
Поэтому уж не обессудьте, знаю, некоторые пишут, требуют рыбалку и так далее и тому подобное. Ну, был я на рыбалке, вот все-таки мы там вырвались как-то с оператором, кое-как я его уговорил. Но мы после дождей не смогли попасть на нормальный пруд, на который хотели проехать. На другой поехали, на другой не могли. Там трактора попроехали, эти поля уже начали окучивать. Там вообще нереально проехать. И хотя у меня машина высокая достаточно, там не какая-нибудь там низкая, можем проехать. И то мы не смогли туда проехать. И нам пришлось ехать там на Нововоронеж, на водохранилище, хотя бы хоть там, ну, как-то день провести, там тилапийку половить. Да, вот съездили, мы там сняли видео, и вот у меня оператор просит ее выпустить, а я вот говорю, там особо нечего там выпускать. Ну, что там, это вот тилапию. Ну, все люди, конечно, там хотят посмотреть, как там карп ловится и так далее, и тому подобное, даже хотя бы того же карася. Хотя мы там и карася поймали, и тилапию поймали, и сазанчика поймали. Вот эти вот прикормки, и на быстром течении они хорошо держатся в кормушках, и я вам говорю, очень хорошо они липнут. И очень имеют такие хорошие, классные, липкие свойства. И в следующем ролике я прям любую из них возьму, покажу вам, как ее там делаю, и делаю там из нее там прикормку, допустим, для того же флэт-метода. Ну все, друзья, немножечко, как говорится, уже мы вам показали, тут вот все хорошо видно. Мы заканчиваем на этой ноте этот ролик. Спасибо вам большое за просмотр. Всем всего доброго, ни хвоста, ни чешуи. Пока, до новых встреч.